Здравствуйте, мои дорогие, мои хорошие! Я рада приветствовать вас на своем канале Магический мир. И сегодня я для вас проведу онлайн-гадание на воске на тему «Что стучит, что гремит, что или кто на пороге стоит». Итак, мои хорошие, прежде чем мы начнем, я хочу сказать, не забывайте подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. И, конечно же, пишите комментарии. Настраивайтесь на данное гадание, присылайте сюда свой позитив, свою энергию, чтобы мы смогли рассмотреть на воске, что же спешит в вашу жизнь, кто или что уже на пороге. Напоминаю, что гадание общее, оно не может резонировать со всеми. Поэтому, пожалуйста, вы уж для себя смотрите, это ваша ситуация или же нет. Ну, смотрите, новые перспективы какие-то, новые возможности. И знаете, это не одна какая-то возможность, это несколько возможностей, которые вы откроете для себя. Они уже у вас на пороге. Какие-то идеи, какое-то дело, какие-то начинания. Вот. Вам будет сопутствовать удача, и вы будете все какие-то свои идеи и дела завершать успешно для вас. Опять же, здесь на пороге какая-то прибыль. То ли это заработная плата, то ли же премия, то ли же награда за какую-то проделанную работу. Или же ваш любимый мужчина хочет, знаете, так позолотить вам ручку, да, дать денежек. Потому что денежки плывут, и они уже буквально у вас на пороге. Так, смотрите, нежданные гости на пороге. Это мужчина и женщина. Я бы даже сказала, что они пара. И они как-то нежданно-негаданно придут к вам в дом. Это люди неплохие, они принесут с собой какую-то весть. И эта весть вам немножко не понравится. Будете в каких-то, возродятся у вас какие-то сомнения, переживания. Будете этой новостью немножко огорчены. Далее, что хочу сказать. Что касается родительского дома, семьи, то там все хорошо, но единственное, что есть какие-то тайны, которые вам еще не раскрыты. И ваши родители, ваши родственники, возможно, братья, сестры, они вас уберегают, не сказав вам какую-то тайну. Что-то они знают, но не хотят вас огорчать еще больше и не хотят вам рассказывать. Если вы поговорите с ними по душам, то, возможно, вы узнаете, что это может быть за тайна такая. Так, ну смотрите, девочки, уже на пороге у вас один мужчина, но у вас с ним связи никакой нет. Вот. Это не ваш возлюбленный. С вашей стороны вы к нему ничего не чувствуете. Но с его стороны здесь все как раз-таки наоборот. Данный мужчина готов свернуть горы, готов решить все ваши проблемы, готов задарить вас дорогими какими-то подарками. Вот. Не знаю, готов купить машину, квартиру и так далее. Он состоятельный мужчина, влиятельный, властный, но он, знаете, старше вас и, так, знаете, приличненько старше, я бы сказала. Вот. Но все равно для него возраст не имеет значения, и он, знаете, как залип на вас. Вот. Он считает, что вы женщина-мечта. Вот. Но у вас, девочки, сердце к нему не лежит. У вас болит душа по другому мужчине, который сейчас на расстоянии, возможно, в другом городе, возможно, в командировке, возможно, просто живет в другом городе, и вы по какой-то причине расстались и не вместе сейчас. Ну, смотрите, данный мужчина, то есть который вам по душе, да, к которому лежит душа, тоже, девочки, спешит, но он чуть дальше первого мужчины. Он тоже спешит к вам в дом. То ли ему там что-то кто-то наговорил, что у вас появился поклонник, то ли что. Он прям сгорает от ревности и любыми путями хочет
приехать к вам, хочет примчаться, да, и, знаете, он настроен немножко с агрессией, чтобы выяснять отношения. Мол, почему мы недавно только расстались, а ты уже с другим. Он не хочет объяснять, почему он ушел, да, он не хочет объяснять, почему у вас произошла ссора, почему он предал, почему лгал, да, почему изменял, потому что, возможно, у кого-то срезонирует как измена, как предательство. Он не хочет, он не считает нужным вам объяснить это. Он, знаете, разъяренный такой, да, немножко, как я говорила, с агрессией, идет в вашу жизнь, идет к вам на порог, чтобы выяснить отношения, мол, а почему у тебя поклонник, почему вообще ты общаешься с другими мужчинами, почему ты меня не ждешь. Знаете, он такой мужчина, собственник. Собственник, вот это правильное слово, потому что он очень ревновал вас и сейчас, хотя вы на расстоянии, очень ревнует. Он считает, что вы только его. Он считает, если ты не будешь моей, то ты не будешь ничьей. Ты так и останешься одна в одиночестве. Ты должна меня ждать. Я решу какие-то свои вопросы и проявлюсь. А что за вопросы у него? Я вам сейчас скажу, у него очень много проблем, у него сейчас, возможно, даже кризис в финансовом плане по работе, а также, знаете, скорее всего, магия, может, на него действует. Кто-то магичит, кто-то притягивает его в свою жизнь. Он не по своей воле не с вами, это точно, я здесь скажу. Он не по своей воле, он хочет проявиться к вам, но ему что-то здесь не дает. Возможно, это магия, возможно, кто-то чем-то его удерживает. Вот. И знаете, он такой человек, покуда его не вытянешь оттуда, он не уйдет. Он придет, знаете, разберется с вами, что там, мол, у тебя за поклонник, и опять уйдет туда. Понимаете? Его нужно вытягивать срочно оттуда. И он там несчастлив, он там страдает. Он там просто проживает день за днем. Понимаете? Ой, нету ни счастья, нету никаких ярких красочных дней. Просто вот так обыденные будни, да, обыденные дни. Каждый день он проживает день за днем. И знаете, думает, а скорее бы завтра, вот день прошел, ну и слава богу, скорее бы завтра, скорее бы уехать из этого дома, где-то на работу, где-то уйти, с друзьями прогуляться, чтоб не находиться в этом доме. Я еще хочу сказать, что здесь постарались то ли его родители, то ли его родственники, чтобы он был не с вами. Как-то, может, его затянули в эту ситуацию, как-то привлекли, возможно, запретили, возможно, он не смеет ослушаться родителей и родственников, да, возможно, он так воспитан, понимаете, и ему очень сложно, и, во-первых, ему очень больно от этого, что он не может находиться там, где ему по душе, там, где ему тепло и уютно, а это с вами. Ему очень больно от этого видеть, как вы выкладываете какие-то фотографии счастливые, да. Если он где-то узнает, что вы счастливы, что вы не переживаете и что вы уже не плачете в подушку, ему больно от этого. Почему, мол, она по мне не страдает, я же не с ней. Ему больно от этого, что он как сказать, не имеет права ослушаться родителей и родственников, да, не имеет права пойти наперекор своим родителям и пойти к вам. Он ждет подходящего момента, чтобы поговорить и расставить все точки над «и». Он хочет, чтобы его родственники там, да, те люди, которые мешают вашему воссоединению, поняли, что, мол, он будет счастлив только с вами, понимаете? Он хочет это доказать, он хочет это донести до них. Ну, смотрите, какое сердечко вышло, если вам видно. Взаимная любовь, девочки. И у вас душа к нему лежит, и у него. Опять же, здесь хочу сказать, что
будет встреча, но вы при этой встрече еще не помиритесь. Вы просто будете выяснять отношения. Но здесь как совет придет на встречу, чтобы поговорить, да, чтобы немножко даже, возможно, будет кричать на вас, мол, почему другой, да, почему не ждешь меня. Мой вам совет: берите и хватайте его, и вытаскивайте оттуда. Он там несчастлив, он просто проживает, вот и все. Плюс еще ко всему у него проблемы, связанные с работой, связанные с финансами. Ну, знаете, я могу сказать, что у него сейчас какая-то черная полоса. И знаете, что он думает, что вот с вами расстался и все, и пошла эта черная полоса, а с вами была только белая. С вами он действительно был счастлив. Он жил в тепле, в уюте, накормлен, да, сыт, обстиран, обглажен. Ему было комфортно с вами. Он это всегда ценит и всегда вспоминает, как ему с вами жилось, мои хорошие. Вот что спешит в вашу жизнь. Такая отливочка у нас получилась. Спасибо огромное за просмотр. До свидания.